Соседушка, слышал ты добрую молву? Бежавшая к крысе мышь сказала. Ведь кошка, говорят, попалась в лапы к льву. Вот отдохнуть и нам пора настала. Не радуйся, мой свет, ей крыса говорит в ответ. И не надейся по-пустому. Коль до когтей у них дойдет, то, видно, льву не быть живому. Страшнее кошки, зверя нет. Я сколько раз слыхал, примите это сами. Когда боится трус кого, то думает, что на того весь свет глядит его глазами.